Так. Александр проводит ремонт мотоцикла Kayak 1. Вот он. Со слезами на глазах. Не хватает у него немножко внутренности. Двигателя. Так, поршень у нас, вы видите, в каком прекраснейшем состоянии. Никаких задиров сверху нету, но нету. вот здесь вот есть. Made in Монах. Да, так, коленвал более-менее живой. Вот, вы видите состояние деталей. Негодных. Рокера просто, блядь, тут просто слизанные они. Так, это что у нас дальше? Поросенок. Поросенок. Ебать. Так, ну, так вот его поверни, вот так. И эта хуйня ездила, вы Вот, представляете? это примерно где-то сантиметр. Вот это вот. Понимаешь? Ее нет. У поросенка нету пятачка, блин. Диски сцепления убитые. Диски клапаны есть. сцепления лежат вот в этом В мешке. отдельном ящике. Так, что еще тут показать? Корзина сцепления. Корзина сцепления. Блядь, не хватает никаких, блядь, кусочков от нее. Ну, короче, горячую на холодную сварку туда прилепим что-нибудь. Пойдет. В ящик перекладываем. Что еще? Гильза. Цилиндр. Цилиндр без задиров. О, ну вот. Вот эта хуйня сюда залазит и вот так ходит, ребята. Вот так ходит просто, блядь. Как себе домой. Короче, в допуске. В мешок на. Ничего. В работу. Давай. Все, классно. Подшипники. Немножко закусывают, но мы туда это, блядь. Ванги отнесем, ванга сделает. Да. Немножко совсем подклинивает их. Головка. Ну тут тяжело что-то сказать, потому что клапана никто не рассухаривал. Но Саня говорит, что они еще, блядь, в идеальнейшем состоянии. В общем, тоже в допуске. В работу отправляем. Короче, на новый мотор. Да, в работу отправляем. Давай, Андрюх. Отлично. Тут рокера. Чуть-чуть съелись. Ну, наплавим. Свинца туда ливанем, будет, блядь, нормально. В работу. Так, блядь, в работу в мешок Не влезет. не влезет в мешок. Ну, в общем, будем держать в курсе.